Керівництво міністерства оборони не залишає військовослужбовців та членів їх сімей наодинці з їхніми проблемами, адже одним з найголовніших завдань оборонного відомства є соціальний захист військових. 1 лютого поточного року у Севастополі було відкрито регіональну громадську приймальню міністра оборони України. За цей час до закладу звернулося більше 700 чоловік, з якими проблемами звертаються до представництва міністра оборони України та як вирішуються ці питання далі у наступному матеріалі. Аналіз проведений за полгода работ. региональная приемная свидетельствует о том что где-то около 30 процентов всех обращений касается пенсионных вопросов но эти вопросы стоят на втором месте опережают только вопросы связанные с жильем они стоят на первом месте и продолжают оставаться острыми. Значит, при рассмотрении вопросов, по которым обращаются к нам заявители, имеет очень большое значение возможность на месте непосредственно сразу же дать ответ, как говорится, в режиме онлайн. Вот. И это у нас, нам, в принципе, удается где-то около 80% всех вопросов, всех обращений сразу решается на месте, благодаря нашим квалифицированным специалистам. Но я бы хотела сказать, что даже не юридическая помощь, хотя она важна, выходит на первое место. На первое место выходит человеческий фактор. Потому что большинство людей, которые к нам обращаются, они всегда ну, чувствуют себя немного обиженными государством, и приходят, когда приходят к нам, они начинают с обвинений всех и вся, но, получив спокойную, вдумчивую, спокойный, вдумчивый э, полный ответ, квалифицированный, они, в общем-то, уходят довольны результатом и э, считают свой вопрос закрытым. Я хочу сказать, что в последнее время еще одним немаловажным вопросом, по которому происходит большое количество обращений, является вопрос призыва на воинскую службу по контракту как рядового сержантского состава, так и офицерского состава. Хочу заметить, что по этим вопросам тоже можно обращаться к нам в региональную приемную. И тогда не нужно будет отстаивать и большие очереди, которые сейчас есть в военном комиссариате у нас в городе, только ради того, чтобы получить ответ на какой-то свой вопрос, узнать механизм, по которому можно призваться, или же получить полный перечень документов, которые необходимо собрать для того, чтобы призваться в вооруженные силы Украины. Хочу также отметить, что... В сентябре этого года в Киеве в Министерстве обороны было проведено итоговое собрание, подведены итоги за полгода по работе региональных приемных в Министерстве обороны. Наша региональная приемная в городе Севастополе по всем показателям заняла первое место. И все это благодаря нашим квалифицированным работникам, а также благодаря тем, что в региональной приемной есть люди, которые обращаются, есть заявители, так скажем, которые не дают нам сидеть сложа руки и не оставляют нас без работы. Мне хочется отметить, что еще раз напомнить, что мы работаем для вас, товарищи, военнослужащие, военнообязанные, члены семьи. Военно семей военнослужащих. Поэтому, пожалуйста, обращайтесь к нам по всем вопросам, не стесняйтесь. Пускай эти вопросы будут острыми, пускай они будут больными, пускай они будут сложными. Мы обязательно будем стараться решить все эти вопросы, потому что именно для этого была создана такая структура, как региональные приемные. Министерства обороны Украины. Хочу напомнить, что на официальном сайте Министерства обороны Украины есть все реквизиты нашей региональной общественной приемной, и к нам можно обратиться по электронной почте, можно написать письмо, можно прийти к нам. Мы находимся по адресу Пролетарская, 30. У нас работает телефон, по которому, можно сказать, телефон доверия, по которому можно обратиться. І не називає себе. телефон 42-82-62. Як зазначила керівник регіональної громадської приймальні майор юстиції Вікторія Захарова, найбільш хвилюючим питанням для військовослужбовців є житлом на сьогоднішній день. Цю проблему міністерство оборони намагається вирішити спільно з департаментом капітального будівництва Міністерства оборони України. В виступленнях президента України Віктора Федоровича Януковича красною нитью стоїть вопрос реформування вооруженных сил Украины. В частности, касаясь, касаясь профессионализма вооруженных сил, одним из центральных вопросов стоит вопрос строительства жилья для военнослужащих и членов их семей. По Севастополю, по Крыму в очереди стоят около 5000 человек. Сегодня у меня состоялся разговор с директором департамента Министерства обороны Украины по капитальному строительству Храмченко Лариса Федоровна, где она проинформировала региональную приемную по городу Севастополю, что завтра в 11 часов в департаменте Министерства обороны состоится встреча руководителей подрядчиков Министерства обороны Украины, прессы, по вопросу обращения граждан Украины, заместителю министра обороны Украины. Вопрос очень сложный, где военнослужащие, члены семей, которые вселились, построенное жилье, и которое сдано в эксплуатацию 2000, 2006 года, еще 2006 года, проявляет определенное, испытывает определенные трудности в вопросах нахождения в этих помещениях. Сейчас на подписи у министра обороны находится документ, касающейся инвестиционной программы строительства жилья для военнослужащих и их семей, где согласно его приказа подготовлен, будет подготовлен документ, касающийся конкурсной комиссии, где департамент по капитальному строительству Министерства обороны уже состыковался с инвесторами, которые хотят строить по Севастополю, по Крыму, на высвободившихся военных городках, на землях Министерства обороны, строить жилье по определенным условиям. Мы ждем от Департамента капитального строительства Министерства обороны, что те все социальные инициативы, которые проявляет президент Украины по отношению к военнослужащим период реформирования, министр обороны Украины, Они в конкретні результати вже в покажут свою результативність начиная з 2014 года заканчивая 2017, року, коли До you приймальні з проханням вирішити проблему опалювання звернулися і члени трудового колективу телерадіокомпанії Міністерства оборони України Бриз. Я случаем, Хочу обратиться. директору Департамента по капитальному строительству Министерства обороны, к начальнику главка его Министерства обороны, к начальнику территориального Крымского КВ Министерства обороны и начальнику морской КЭЧ города Севастополя в отношении подготовки военного городка номер 127 в частности. Радиотелекомпании Брис к отопительному сезону. Зима ожидается очень холодная. С 2008 года работники телерадиокомпании в зимнее время испытывают обстановку нахождения помещения недоброжелательную, ввиду того, что отсутствует отопление. Я бы хотел, бы, чтобы в срочном порядке прибыли представители названных структурных подразделений Министерства обороны и приняли все меры для того, чтобы подключиться к котельной военного городка номер 127. Здесь необходимо на территории и в помещениях телерокомпании БРИС заменить инженерные сети для того, чтобы люди чувствовали себя в комфортной обстановке, и очень уважаемая компания и работники должны испытывать удовлетворенность от своей работы, находясь в теплом помещении. Я бы попросил бы руководителей указанных структурных подразделения Министерства обороны в срочном порядке принять решительные меры для того, чтобы телерадиокомпания БРИС зашла в отопительный сезон в теплое помещение, если эти вопросы не будут решены, Общественный совет при Министерстве обороны Украины во главе с генерал-майором Михаленко Юрием Васильевичем непосредственно обратиться к министру обороны Павлу Валентиновичу Лебедеву с данным вопросом, я думаю, тогда этот вопрос будет решен.